В начале 21 века по всему интернету разлетелись кадры, якобы снятые в болотах Конго, где видно длинную шею, выплывающую из воды, и мощное тело, скользящее в ил. Некоторые сравнили это с кадрами фильма ужасов, но на видео нет спецэффектов, нет эффектной постановки, лишь туман, звук насекомых и едва заметные волны. Эти кадры стали вирусными. Люди в комментариях писали, что они видят что-то, что нельзя объяснить обычным животным. СМИ подхватили, блогеры обсуждали, задавались вопросом, могли ли мы стать свидетелями живого динозавра? Но прежде чем поверить, давай присмотримся к фактам. Исходные видео распространялись через анонимные каналы, точное место съемки не удалось подтвердить. Нет надежной метки времени, эксперты по видеолабораториям отмечают, что видео ниже качества, характерного для профессиональных исследований, и легко манипулируется. Тем не менее, эффект был достигнут. Для зрителя ощущение, что мир может скрывать нечто невероятное. Это идеальное вступление, шок и интрига, но без утверждения, что это точно динозавр. И уже здесь важно поставить условия. Мы будем рассказывать лишь проверенные факты и теории, и там, где мотивация, конспирология, мы четко обозначим ее как гипотезу. В следующих главах мы углубимся в свидетельства, которые существовали задолго до этих видео, в легенды, рассказы местных, записи путешественников, чтобы понять, есть ли рациональное объяснение или все же тайна остается. В попытках найти подтверждение после первых вирусных видео несколько экспедиций отправились в районы болот Ликуала в Конго. Они привезли фотографии и видеозаписи. Туманные силуэты на воде, движение растений и подводные волны. Некоторые кадры зафиксировали темные пятна, скользящие в тени деревьев вдоль берега. Но ни одно из них не дало четкого изображения головы или тела с узнаваемой формой. Такие кадры называют аномалиями. Визуальные сигналы, которые нельзя сразу соотнести с известным животным. Экспедиции сообщали о том, что в кадрах иногда мелькают длинные тени, приближающиеся к воде, или волны, появляющиеся без очевидной причины. Но когда исследователи пытались приблизиться с лодки, объекты исчезали или становились нечеткими. Иногда видео было слишком темным или сильно шумным, чтобы можно было что-либо надежно идентифицировать. Бывали случаи, когда камеры выходили из строя, флешки повреждались или запись содержала ошибки. Критики указывали, что такие кадры легко принять за волны от лодок, всплески от рыбы, движущуюся растительность или просто оптические иллюзии. Видеоаналитики заявляют, что отсутствие стабилизации, низкое разрешение и шумы делают невозможным однозначное заключение. Тем не менее, для сторонников теории эти кадры — надежда, не доказательство, но знак, что что-то там есть. В следующих главах мы рассмотрим, что говорят люди, живущие в этих болотах, и что было задолго до этих современных съемок. Местные жители болот Конго, особенно племена, живущие вдоль реки Ликуала и близ озера Телё, на протяжении поколений рассказывают истории о существе, которого называют Мокеле-Мбембе. Они описывают его как крупное водное животное с длинной шеей, нередко с выступом на голове, иногда с одним длинным зубом или рогом. По их словам, оно может выходить на сушу, но большую часть времени остается в воде. В некоторых рассказах это существо пугало людей, опрокидывая лодки или пугая скот, но никогда, по их версии, не употребляло мясо. Они приписывают ему растительную диету. Современные очевидцы утверждают, что в туманное утро или ближе к вечеру, когда свет тусклый, они видят силуэты, скользящие у берега, слышат всплески, громкие удары хвостом о воду. Некоторые говорят, что слышали низкие звуки, напоминающие урчание или тяжелый вздох. Некоторые из таких рассказов были записаны исследователями или журналистами в документальных фильмах. Однако чаще всего описания довольно расплывчатые, детали зависят от свидетелей и условий наблюдения. Важно, такие свидетельства — не объективные доказательства, а рассказы людей, сталкивавшихся с необычным в непростых визуальных условиях — туман, тень, дальность. Но именно они создают культурный фон легенды. Мы увидим далее, что эти свидетельства задолго до видеозаписей существовали и что европейцы записывали подобные истории уже 100 с лишним лет назад. С начала 20 века неоднократно организовывались экспедиции в глубокие части влажных болот Конго, и некоторые из них завершались трагедиями или возвращением без внятных отчетов. Например, Вильям Гиббонс, сторонник идеи существования Мокеле-Мбембе, организовал несколько экспедиций, включая одну в 2008 году по данным программы Monster Quest. В других случаях экспедиции, начав с большим энтузиазмом, сталкивались с болезнями, непроходимыми болотами, нападениями диких животных или отказом команды. Часто в публикациях пропадали отчеты о многих днях пути, а местные гайды отказывались идти глубже из страха. Такие пропажи используются сторонниками конспирологии как аргумент, мол, кто-то не хочет, чтобы правда всплыла.
Но с научной точки зрения это может быть просто результатом экстремальных условий. Тропическая влажность, насекомые, заболоченные участки, риск заболеваний, малярия, вирусы, трудности картографии и логистики. В 19-20 веках многие экспедиции просто не имели средств зафиксировать все, что происходит, или сохранять оборудование. Эта глава показывает, не всегда то, что исчезло, сознательная тайна. Но напряжение создается, экспедиции заходят в джунгли и часто не возвращаются с рассказом. Это усиливает атмосферу загадки и подчеркивает, что исследование Мокеле Мбембе связано не только с биологией, но и с риском и неизвестностью. Имя Мокеле Мбембе происходит из языка банту и означает «тот, кто останавливает реку». Для племен, живущих в районе болот Ликуала и озера Телё, это не сказка, а часть устной традиции. Они веками рассказывают о водном существе с длинной шеей, массивным телом и иногда с рогом или выступом на голове. Эти истории повторяются в разных деревнях, хотя варьируются в деталях. Описание почти всегда указывает на то, что существо обитает в воде, редко выходит на сушу и избегает контакта с человеком. Местные жители утверждают, что оно может двигаться настолько мощно, что сдвигает течение и появляться во время сильных разливов рек. Рассказывают, что оно избегает света, появляется преимущественно в сумерках и издает низкие звуки, напоминающие урчание. Некоторые считают его духом реки и избегают определенных участков болот. Эти места считаются табу, и туда запрещено ходить даже в одиночку. Важно отметить, что европейские миссионеры уже в XVIII и XIX веках документировали похожие рассказы. В одной из записей от французского священника Прояра говорится о существе, останавливающем воду, которое боялись даже взрослые мужчины. Эти легенды не были порождением современных медиа, они возникли задолго до появления науки о динозаврах. Они сформировали основу для поисков, которые начались позже. Еще в конце XVIII века первые европейские исследователи и миссионеры начали фиксировать устные легенды местных жителей болот Конго. Французский священник Прояр в 1776 упоминал слухи о большом существе, способном останавливать течение реки. Эти записи были важны. Они подтверждали, что рассказы о странном животном существовали задолго до появления современного медиа и видеокадров. Миссионеры фиксировали не только сам факт легенды, но и описание поведения существа, его предпочтения и зону обитания, что создает ценное этнографическое свидетельство. В XIX веке европейцы продолжали собирать сведения. Британские и бельгийские исследователи, перемещаясь вдоль рек и болот, отмечали, что местные жители избегают определенных участков воды, где слышны странные звуки и видны необычные всплески. Карты тех времен включали опасные зоны, которые местные называли зонами табу. Туда не ходили даже взрослые мужчины. Отчеты путешественников фиксировали также легендарные свойства животного. Якобы оно не агрессивно к людям, но сильно пугает, особенно ночью или в сумерках. Эти первые европейские записи создают мост между легендой и научным миром. Они подтверждают, что рассказы о Мокеле Мбембе не современный вымысел, а культурная традиция, существующая на протяжении столетий. Появление таких документов также стимулировало дальнейшие экспедиции XX века, когда исследователи пытались найти не только свидетельства, но и физические доказательства. Мы увидим далее, как эти попытки обернулись первыми практическими поисками и какие трудности возникли на пути к разгадке тайны. С середины 20 века экспедиции перестали ограничиваться только сбором рассказов и решили искать животное физически. Одна из наиболее известных миссий под руководством доктора Генри Роудса использовала лодки, наблюдательные пункты, сети и камеры. Но, несмотря на огромные усилия, ни одного четкого следа, ни шкуры, ни костей, ни отпечатков не было найдено. Зафиксированы лишь слабые признаки, всплески, глубинные удары воды и движения, не имеющие очевидного объяснения. В 1978 году неофициальная экспедиция «Комсомольская миссия» попробовала использовать гидролокаторы в водах болот Конго. Результаты так и не были опубликованы, что породило слухи о возможном сокрытии данных. В 90-х годах франкоязычная газета отправила в регион фотографа-микробиолога. Он вернулся с размытыми фото и поврежденной пленкой, не предоставив убедительных доказательств. Эти неудачи породили вопросы. Возможно, животное действительно существует, но крайне скрытно, или же все признаки – результат случайных совпадений. В большинстве случаев экспедиции фиксировали лишь косвенные следы – движение воды, всплески, странные тени. Несмотря на отсутствие доказательств, такие попытки стали важной частью истории поиска Мокеле Мбембе. Они демонстрируют трудности работы в экстремальных джунглях и болотах, где непредсказуемые погодные условия, болезни, насекомые и труднодоступность территории делают поиски крайне опасными и непредсказуемыми.
Что показывают спутники и дроны? Современные технологии открыли исследователям новые возможности для изучения труднодоступных болот Конго. Спутниковые снимки фиксируют водоемы, заросшие островки и участки, которые могли бы скрывать крупное животное. Анализируются темные пятна на воде, необычные формы растительности и аномалии теней. Ученые и энтузиасты исследовали десятки километров болот, пытаясь определить укромные места, где могло бы существовать существо. Такие наблюдения позволяли планировать экспедиции с минимальным риском для людей. Однако спутниковые данные имеют ограничения. Густая растительность, облачность, высокая влажность и тени деревьев мешают различить детали. Некоторые темные пятна оказываются всего лишь растением, а странные формы — оптическим эффектом. Дроны дают преимущество. С воздуха можно фиксировать движение воды, силуэты и случайные всплески. Бывали случаи, когда дрон заснял длинное скользящее тело, но кадры были смазанными или слишком короткими для однозначного анализа. Критики считают такие наблюдения иллюзией, но даже эти косвенные данные дают ценную информацию о структуре болот, плотности растительности и потенциальных зонах обитания неизвестных животных. Технологии не дают прямых доказательств, но позволяют уточнять районы, повышая шансы будущих экспедиций. В следующей главе мы узнаем, что думают ученые о таких наблюдениях и как они оценивают вероятность существования Мокеле Мбембе в реальности. Большинство биологов, зоологов и палеонтологов относятся к легенде Мокеле Мбембе с серьезным скепсисом. Основной аргумент — полное отсутствие костей, шкуры или ДНК. Все, что существует — размытые фотографии, видео низкого качества и рассказы очевидцев. В науке доказательства являются краеугольным камнем. Без них гипотеза остается частью фольклора. Крупное животное требует больших территорий пищи и стабильной популяции. Если бы динозавроподобный вид жил в болотах Конго, хотя бы отдельные фрагменты костей или отпечатки должны были бы сохраниться. Климат и тропические условия ускоряют разложение органических остатков. Даже погруженные в ил кости подвергаются бактериям и насекомым. Разрушаются за десятки лет. Скрыться от человека в 21 веке крупному виду практически невозможно. Джунгли густые, но люди уже проникли в большинство районов. Некоторые кадры, фиксирующие движения или всплески, объясняются природными явлениями — волной, тенью, животными меньших размеров. Тем не менее, ученые признают культурное и историческое значение легенды. Сравнение видеозаписей, исторических записей и рассказов местных жителей позволяет оценить вероятность существования неизвестного животного. Ученые считают, легенда интересна этнографически, но доказательства пока отсутствуют. В следующей главе мы разберем, почему физические следы отсутствуют и можно ли это объяснить природными процессами. Почему их нет? Главный аргумент скептиков против существования Мокеле Мбембе — полное отсутствие физических остатков. Природные условия Конго крайне суровы. Высокая кислотность почвы, постоянная влажность, активность микробов и быстрая гниль разрушают органические материалы. Даже крупные кости млекопитающих и рептилий могут полностью исчезнуть за десятилетия. Если бы динозавроподобное существо жило здесь в последние столетия, кости, погруженные в ил или болотные отложения, могли быть размыты водой, повреждены под напором растительности или разрушены биологической активностью. Сторонники легенды добавляют, что племена могли использовать кости для ритуалов, строительства или хозяйственных нужд, что дополнительно снижало шансы их сохранения. Археологи отмечают, что даже в тропических условиях иногда находят фрагменты скелетов древних животных, но они, как правило, принадлежат мелким видам, а крупные кости быстро разрушаются. Отсутствие хотя бы частичных скелетных остатков остается серьезным аргументом против гипотезы о современном существовании вида. Тем не менее, ученые не исключают, что изолированные группы животных иногда могут выживать в труднодоступных местах, создавая эффект невидимого обитателя. Густые заросли, болотистая местность и запутанная гидрология позволяют некоторым видам оставаться практически незаметными. Таким образом, легенда Мокеле Мбембе может быть связана с наблюдениями реально существующих, но скрытных животных, а не с сохранившимися динозаврами. В следующей главе мы разберем, какие реальные виды животных могли бы выжить в этих условиях и частично объяснить наблюдения очевидцев. Изучение флоры и фауны бассейна. Конго показывает, что тропические леса и болота — это регионы с удивительным биоразнообразием. Палеонтологические исследования демонстрируют, что многие виды рептилий и млекопитающих адаптировались к жизни в изоляции. В прошлом здесь обитали крупные рептилии, но с исчезновением динозавров большинство видов вымерло. Современные экосистемы показывают, что некоторые виды могли частично уцелеть, если найти изолированные районы с достаточной пищей и укрытиями. Некоторые исследователи сравнивают условия с изолированными тропическими озерами
океанами Южной Америки, где обнаруживаются редкие или неизученные виды. В Конго же труднодоступные участки болот и зарослей создают среду, где маленькие популяции животных могут выживать десятилетиями, оставаясь практически невидимыми. Фактически легенда Мокеле Мбембе может быть связана с наблюдениями именно таких скрытных животных. При этом палеонтологи подчеркивают, что выживание крупного динозавроподобного вида крайне маловероятно из-за требований к пище, пространству и воспроизводству. Скорее всего, редкие наблюдения объясняются существованием животных, размеры которых превышают обычные виды, но не относятся к мезозойским рептилиям. Эти данные помогают ученым отделять реальные явления от мифов, сохраняя интригу, но укрепляя научную основу для понимания того, что могло наблюдаться в болотах Конго. Сторонники альтернативных теорий часто утверждают, что сведения о Мокеле Мбембе скрываются правительствами, исследовательскими организациями или частными фондами. Они ссылаются на случаи, когда экспедиции сталкивались с необъяснимыми объектами и не публиковали свои отчеты. Некоторые сообщают о якобы уничтоженных или утерянных кадрах, где видно крупное водное существо. Эти версии активно распространяются в интернете и социальных сетях, сопровождаясь громкими заголовками и сенсационными комментариями, что усиливает интерес публики и создает атмосферу тайны. Научное сообщество отмечает, что большинство утечек лишены подтвержденных доказательств. Потеря пленки, повреждение оборудования, ошибки при обработке видео и сложные природные условия – все это объясняет неопознанные кадры. Болотистая местность, высокая влажность и густые заросли создают иллюзию скрытого существа, а случайные всплески или движение воды легко принимаются за объект. Тем не менее, конспирологические версии подогревают популярность легенды и формируют у публики ощущение загадки. С психологической точки зрения люди склонны искать тайные правды там, где реальность сложна или непонятна. Такие истории стимулируют интерес к исследованию региона, даже если доказательства отсутствуют. В следующей главе мы вернемся к реальным фактам, чтобы подвести итог, что подтверждено наукой, а что остается мифом. Если сопоставить все данные, легенды, свидетельства аборигенов, исторические записи европейских исследователей, современные видеокадры, наблюдения с дронов и спутников, а также научные оценки, да, становится очевидно, нет убедительных доказательств существования настоящего динозавра в джунглях Конго. Все косвенные наблюдения могут объясняться скрытными животными, оптическими эффектами, движением воды, колебаниями растительности и другими природными явлениями. Никакие достоверные физические следы, такие как кости или шкуры, не были найдены. Однако легенда Мокеле Мбембе остается важной частью культурного наследия региона. Она объединяет историю, фольклор, науку и наблюдения людей, создавая уникальный контекст для понимания природы. Экспедиции, видеозаписи с дронов, рассказы очевидцев и природные условия формируют интригу, делая тему привлекательной для документальных исследований. С научной точки зрения динозавры не выжили до наших дней, но наблюдения могут относиться к крупным, малоизученным рептилиям или другим скрытным видам, которые еще не были описаны. Джунгли Конго остаются загадкой, где мифы и факты переплетаются, а тайна и интрига сохраняются для исследователей и любителей природы. Изучение региона важно не только для науки, но и для понимания того, как легенды формируют восприятие окружающего мира и мотивируют исследователей. Мокеле Мбембе может быть легендой, но она заставляет нас смотреть внимательнее, изучать реальность и ценить удивительное разнообразие жизни на планете, где скрыто еще много неизведанных тайн и возможных открытий.